500 Большая активизация пошла после Нового года. Постоянно отстрелы и атакуют. Отбиваемся. Те атакуют с жилого сектора. В том числе ставят бронетехнику возле школы, детских садов. Мы не можем открывать огонь. Подкрадывается очень близко, поэтому нам достается. Это направление тоже атаковали, отбились. Но эта школа еще Маринка, да? Вот это Маринка, Маринка наша. Дальше уже Александровка. Александровка уже их. В последнее время по 5-6-7 нападений в, су ну в сутки. Постоянно. Ночью по 2-3 нападения идем. 3-4. Применение не только стрелкового оружия, но также и минометов. Без самоходных в, в полтора километра непосредственно от нашей позиции, где мы располагаемся. На разработку этого флага мы потратили три дня. Первый день мы легко экипировались с моим напарником, взяли минимальное снаряжение, я имею в виду боекомплект БК и направились в сторону Серпатирского лагеря, где непосредственно висел этот флаг. На следующий день мы полностью подготовились, снарядились дополнительным БК необходимыми нам вещами да. и взяли с собой еще двух напарников майора и повара вот после чего по покровам темноты ну, под утро а... скажем так <laughs> да под 7 утра уже было светло мы уже были на терриконе, пока наши соседи спали крепким сном. Мы не стали их тревожить, не закидывали гранаты, не поехали отрезать им голову, так уши. Точно. Сделали гумани, сняли их не флаг, прямо у них под носом. Что доказало о том, что мы можем к ним пробраться в тыл, если захотим. Да, если не будут сильно баловаться, мы придем к ним в гости. Нас выкупатели наших стасиков. Цілодобово охороняють нас. Сумлін, сумлінно несуть свою службу. Ну, напевно, таке ми зробили, щоб відволікти. Стасіки неодноразово приймали бій на себе. Загалом живемо, як живемо.